Меня зовут Родион Китаев. Я родился в Москве, почти всю жизнь здесь прожил. Вот. Да, на несколько лет я уезжал в Европу, но вернулся. Моя мастерская находится на фабрике. Вот, это недалеко от метро Бауманская, арт-кластер, можно так сказать. Мне нравится в этом пространстве то, что оно не окончательно джентрифицировано. Здесь много мастерских, там, бутафорских или каких-то еще. То есть нет, не совсем обжитое пространство, оно местами довольно дикое, как мне кажется. Да, у меня два художественных образования. Школьное, это был академический лицей Суриковский, вот, и его настоящий враг университет печати. То есть это две совсем разные школы, вот, которые практически никак друг с другом не пересекаются. И когда я поступал, мне, естественно, очень ругали, что лучше бы у вас вообще не было никакого образования художественного, чем такое. То есть мой стиль довольно сильно отличается от того, чему меня учили. Вот, на тот момент еще не было вот этих школ типа вышки или британки, где это преподается именно иллюстрация. То есть это была самостоятельная какая-то наработка навыков и своего стиля. Поскольку этим довольно долго занимаюсь, естественно, какое-то выгорание там, и уставание от профессии происходит. Я посмотрел вокруг и решил расширить сферу деятельности и вернуться к станковой живописи. Разные техники, в которых я работаю, они, естественно, имеют свои особенности. Вот. Из своего образования я умею работать и с маслом, и с темперой или акрилом. Вот. Сейчас я остановился скорее на акриловой истории, но вот уже в последней серии я начал использовать также баллончики или масло, то есть делать микс из разных материалов. Это общее мнение, что плохих материалов художественных не бывает. Вот я с ним полностью согласен. То есть в графике я тоже обычно использую несколько материалов. Тот же самый акрил плюс карандаши, плюс, может быть, фломастер или даже гуашь там из Икеи, в общем, любые или гелевые ручки. Вот. Мне кажется, да, они все имеют равное существование. В живописи, в графике для меня важна история. Это связано с моим иллюстраторским бэкграундом, где картинка непосредственно связана с текстом. Вот. Когда я начал переводить это в большое станковое произведение, я понял, что мне необходим тоже сюжет, но в данном случае я уже придумываю сам какой-то изначальный вербальный импульс, который потом превращается в объект. Поэтому моя живопись, она одновременно и фигуративна, и абстрактна. Моя серия «Туси» началась из другого проекта, выросла из другого проекта, который назывался «Кукольный театр», где я делал персонажей. Вот. Я до конца не понимал, как он будет выглядеть, этот персонаж конкретный. Вот. Это был набор модулей на манер, не знаю, модулера Корбюзье или конструктивистских каких-то персонажей, объектов. Но он получился скорее пародией на идеального человека. Вот. Но и вот эту историю я решил развить в серии. Они одновременно, в принципе, да, довольно похожи на реальную жизнь. Вот. Одновременно прекрасны и уродливы. Одновременно натюрморты, одновременно живые существа. Вот. То есть как какой-то рынок морепродуктов и тропические фрукты, которые существуют вместе в одном теле. Обычно мысль о новой серии, она приходит случайно. Вот. То есть либо это какое-то воспоминание, либо это впечатление, либо
либо просто какой-то набор звуков, слов, которые в этот момент скомпоновались, сформулировались в историю, с которой мне интересно будет работать дальше. В случае с серией Toys, вот, она выросла тоже по-своему из психоанализа, но не напрямую, это скорее воспоминания о детстве, поскольку изначально я не понимал, о чем мне надо говорить на сеансах психоанализа. Я думал, что может быть о сексе, или потом я забыл, что надо о сексе, решил, что надо говорить о детстве. Вот. И таким образом появились эти игрушки, потому что большая часть из них не сохранилась, и я припоминаю их, как бы воскрешая. Они получаются одновременно живыми и мертвыми, ну, как, собственно говоря, с игрушкой происходит. Она то друг, то просто предмет. Вот. Мне нравится вот это мерцание в них. Сновидения, мне сложно вычленить из них что-то, что можно потом использовать в живописи, например, поскольку это не какой-то космос с единым пейзажем и стройной событийной линией, а это всегда скорее какая-то клиповая история, где ты одновременно сидишь, летишь, у тебя отваливается нос, вокруг бегают то ли живые, то ли мертвые люди, то ли люди, то ли животные. Одновременно там появляется огромная волна цунами или что-нибудь такое, которое застывает, и ты можешь войти в нее, как в желе, вот, и выйти. Да, в общем, переводить это все на холст, это, мне кажется, получится. Мне, да, скорее я пытаюсь из этого хаоса собрать какие-то небольшие объектики, вот, которые... ну, плюс к тому сама жизнь, мне кажется, довольно абсурдной, поэтому мне достаточно вдохновляться ее какими-то ежедневными практиками или мыслями. Вот, что мне было бы интересно в самостоятельной жизни картин, я после покупки там или выставки, вот, я довольно легко с ними расстаюсь, у меня нет такого желания, чтобы это все оставалось у меня там, и так далее, что это мой ребенок. Вот, также вот этот сопроводительный текст, допустим, у меня на сайте, это скорее какой-то одна из точек зрения, не то что довольно часто они создаются параллельно уже с произведением, то есть изначальный импульс может быть немного другим, вот, и в процессе работы он преломляется, превращается уже в какой-то комментарий текстовый. Вот. Но я абсолютно на нем не настаиваю, и мне интересно, если... То есть я буду рад, если это произведение заживет какой-то самостоятельной жизнью, вот, и в зависимости от того, как человек его воспринимает, потому что тут возможны варианты, но не совсем однозначно, как мне кажется. Я считаю, что любой труд должен быть оплачен, и классно, когда тебе получается заниматься любимым там, или интересным делом, таким как живопись, например, вот, и получать за это деньги. То есть, разумеется, мне кажется, это абсолютно естественная практика. Вот. А по поводу ценообразования я думаю, что это тоже напрямую должно, как не должно, а напрямую, как сейчас это происходит, связано с известностью художника, с его как популярностью на рынке и так далее. Какие-то базовые вещи. То есть, если у тебя много выставок, все про тебя знают, естественно, картина или объект будет стоить гораздо дороже, чем у начинающего художника. Вот, я пока себя отношу к первой категории, то есть ко второй категории. Молодым художникам я бы посоветовал... У меня есть совет по иллюстрации, но я не знаю, насколько он рабочий. Мне кажется, не надо вырабатывать свой какой-то фирменный стиль, там, определенно узнаваемый, поскольку это
неизбежно происходит просто из-за того, что это делает один человек. Вот. У меня есть куча примеров иллюстраций, которые, как мне казалось, довольно сильно отличаются друг от друга. Вот, но все равно человек, который знаком с тем, что я делаю, ну, безошибочно узнает, что вот это сделал я, хотя мне казалось, что они довольно сильно разнесены стилистически. Вот. Ну, то есть, да, наверное, скорее просто как-то созидательно, с одной стороны созидательно, с другой стороны постараться с легкостью относиться к этому виду деятельности.